Доброго утра всем. 7 часов утра, 26.04.23. Иду в свой домик. Вон там крыша моего домика видна. А мы живем у тети. Нас приютили на время ремонта. Тети уже нет. Царствия небесного. Их дети нас очень любят. И мою маму, как свою маму, любят. Это башня водяная. Ничего не могу сказать о ней. Не могу сказать. По-моему, оттуда и ведет вода. Все село оттуда берет воду. Это канал Дзержинского. Никогда не могла выговорить ее. Еще очень надо мне узнать, в каком году она выкопана, проведена. Но все села дальние она питает водой. Отсюда все поливают огороды. Я приезжала зимой, он был без воды. Сейчас смотрю, оказывается, он функционирует. Я думала, уже не функционирует. Вот такие шлюзы серьезные. Даже у канала, откуда она течет из реки Терек, по-моему, такой запах здесь стоит, свежий прям. Я же говорю, людям даже море не нужно. Просто вода, водоем какой-нибудь. Всю жизнь мечтала жить возле водоема. Вот ехали на всей протяженности дороги в Дагестан из севера, что ехали. Очень много озер, рек, в Башкирии, в Татарии, в Челябинской области. Прямо на каждом шагу озера. И все в доступности людей. Так классно. Вообще мне так понравилось. Особенно понравилась Башкирия с ее дорогами. Ну, молодец их президент или кто там у них. Прям вдруг когда-нибудь услышат. Прям очень большая благодарность этому человеку. Потому что дороги отменные. Прям красивые дороги. Вдоль дорог на протяжении всей почти Башкирии освещение, столбы стоят. Такая красота. Челябинская область. Это пипец. С дорогами, конечно. Потом выезжаем дальше. Самара. Тоже плохо. У нас в Дагестане от Ставропольского края до... Ну, как в Дагестане тоже обновили все дороги. Неплохо. Спасибо всем, кто это организовал, конечно. Классно. Вот насчет водоемов хотела сказать. Вот мне бы море не нужно. Жила бы я возле речки, возле озера. А вот у нас в Дагестане есть море целое, Каспийское. Но он не в сильной доступности для простого народа. Потому что весь берег, хороший берег заняли олигархи. У них очень большие хоромы, прям дворцы с большими пирсами прямо на море. Пирсы у них выходят. И по всему хорошему берегу как бы стоят шлагбаумы платные. Это было еще лет 10 назад, что шлагбаумы, возможно, больше. Вот. И почему люди, живя в Дагестане, должны платить, чтобы заехать на море? Вообще не понимаю. И когда начинают сносить незаконные строения, вот отсюда к нам идет вода. Вон мой домик. Когда начинают сносить дома, незаконные строения, они начинают внутри города, кто там на метр, на полтора выступил, ну, шагнул за свои границы. Там заборчик поставил или там что-нибудь. Захватил какой-то 1,5 метра. А вот с этих пирсов никто никогда не начинает. Их не трогают. А в Башкирии и природа классная. Там так все красиво. Блин, очень понравилась Башкирия. Башкирия, салам алейкум. А я иду. Сейчас расскажу о планах на сегодня. Стала послушать лягушек.
Этот самый образцовый огород у нас в деревне. Это у него груша цветет уже. Тут жили, я была еще маленькая, тут жил какой-то начальник. Очень состоятельные люди тут жили. Ну, а как обычно все бывает так. Что-то пошло не так потом. Тут теперь живет один сын. Он уже взрослый. Ему там под 70 лет. Или 65. Вот он ведет этот огород. У него прям такая конфеточка здесь. Ряд в ряд. Это вот все клубника у него цветет. Там деревья у него. А этот домик, вот мне бы такой домик, он старый. Он какого фиг знает, какого года строения. Но он до сих пор конфетка. Блин, он такой хороший, такой крепкий. На холме прям стоит. Так мне нравится этот дом. Повезло людям с таким домом. Но я и свой домик уже люблю. Как-то так. Это не знаю, кто у него. А луча, походу. Мне так нравится вот этот дом. Классный. Солнышко утреннее. Оно выходит там, солнце. Сейчас уже 8 часов, оно здесь. Хотела вот как раз посмотреть, откуда выходит солнце, куда оно заходит, чтобы потом плодовые деревья ориентироваться по нему. Сегодня моя цель досадить свои деревья. Там еще у меня остались саженцы. И вот тут Наташа, которая нам продала этот домик, что-то это вообще вандализм. Это для меня вообще неправильно это все. Тут диван сожгла. Зачем она его сжигала? Это столько здесь всего расплавилось, пластика или чего там. Ну как можно было так делать? Я не знаю. И я сейчас это почищу. И в этом месте вырою яму и сделаю кострище. Ну, чтобы правильно сжигать вещи. В последующем, конечно, и мусор можно, но в основном я хочу вот такие ненужные деревяшки, если будут, как бы сжигать здесь ветки всякие. А в том кострище, который я выкопаю, я посмотрела в интернете, даже сырые ветки горят. Вот и протестируем, посмотрим. Выкопаю, поделюсь. Притянила вот так саженцы, тую, сосны. Что-то утреннее солнце, но припекает. Вот тут частично падает все равно солнце на нее, но это, наверное, не критично. Вот. И вот береза одна. На нее вроде бы как не сильно падает солнце из-за того дерева пока что. Вот у меня еще замученные саженцы березы. Это у меня пузыреплодник Дебарао. Я их укореняла там в Сургуте, привезла, но немножко грустненькие. Они вроде не капризные, надеюсь, приживутся. Тоже как хочу, как живая изгородь. Живую изгородь использовать. Они очень такие колоритные. Во всей этой зелени бордовый цвет прям будет. Думаю, будет красиво. Посмотрите, какая бешеная трава. Я думала, что такая насыщенная трава, сорняк, это показатель плодородности земли. Но говорят, нет. Я думала, раз так бешено все растет, значит, должно быть плодородная, хорошая земля. Ну, она, возможно, неплохая, но плодородная ли она, я не знаю еще. Смотрите, трава такая, хрусть прямо хрустит, вся свежая. Я ее сейчас рубила. Вот она отлично достается, прям с корнями.
Ну что за трава это? Кто скажет? Прошлогодние саженцы. Вот так вокруг удалила всю траву, оголила. Сейчас буду поливать. Но трава прям такая сочнющая, прям и хорошо выдирается. Но этому тоже название забыла. Это плохая трава, она плохо удаляется. Сейчас вот полью их и вокруг ствола посею газонную траву, как сидират. Прорастет, прорастет. Нет, так нет. Это у меня айва вот так вот зимой вышла. Думаю, что это она хорошо вышла. Вот прям почечки раскрываются уже. Та была мшмула. Это у меня слива. Смотрите, вот это дерево. Я не знаю, кто он. Какая-то красная листва на ней. Ягод не вижу никаких абсолютно. Не знаю, кто это, но цвет красивый. Хотя там ягоды есть какие-то мелкие. Может, алыча это? Это у меня шпанка. Тоже вот я в декабре что сажала. Вот она. Вот так вот, наверное, видно. Вот. Красавица. Выжила. Дальше сниму орех. Он немножко как будто бы пострадал. Айва, ой, орех грецкий. Вот отсюда прям как будто бы неживое. Вот здесь обрежу. Вот это будто бы неживое. Ну, вот так вот обрежу, оставлю. Может, пройдет. Вот нижние, но нижние, наверное, нужно удалять, потому что чтобы она силу туда наверх пускала. Пусть она сюда растет наверх. Вот она обросла вся. Сейчас я ее полью и обрежу вот эти штучки. Вот обрезала до живой ткани. И вот тут. Наверное, сейчас пойду, принесу садовый вар и намажу. Оказалось, что вот это вот место тоже мертвое, вот до сюда. Ну, прежняя обрезка. Ее ничем не мазали. Так странно. Вот тут затянулась, прям кора открылась, как будто бы. Точно не знаю, но мне кажется, это неправильно. Вот полила. Сейчас пойду принесу садовый вар, чтобы намазать вот это. Яма для костра в процессе. Какую сторону? Куда? Туда сделай. Вот яма такая цилиндрическая. Вот она. И потяни туда к себе, чтобы выше было. Во, хватит. А теперь нужно какие-нибудь железки найти или арматурины. Можно присыпать вокруг этого. Смотри, вокруг трубы надо присыпать. Зачем? Ну надо, Хас. Я же говорю, надо. Я прочитала, я изучила, я тебе говорю, надо. Вот вокруг этой присыпь, а потом сверху железки или что-нибудь такое. И вон там плита же была. Она выдержит огонь. Вот так вот наполовину, надо прикрыть ее. А вот тут вот будет костер. Можно, короче, какими-то деревяшками чем-нибудь прикрыть и сверху засыпать землей тоже. Вот так вот. Вот это присыпать надо землей чуть-чуть. И процесс, когда будет гореть костер, тоже сниму. Никак не можем добиться огня. Харсову забери. Сейчас заберу. О, вроде пошло дело.
вечера. Сказали, что это всепоглощающий огонь, костер. Потом, типа, можно тут рыбу в фольге кидать, мясо, утку, барана. Ну, барана я не знаю, конечно. Тут уже сама придумала. Сверху